вопрос. Леша, тебе вопрос. вопрос. С кем сидел ты за партой? Да дайте человеку заказать. Сейчас, сейчас. Я сидел с Слановчук. Кто был самым щедрым в Вот ты, на восьмом классе. Кто щедрый, кто? Не, ну это однозначно. Андрюха щедрый. У него сильнее были дома. Виски в еще в час помню. Громко говоришь чтобы в камеру было слышно. Рад, речь, Рад всех вас видеть. Давайте за славный город Мариуполь, в котором мы все выросли. Ну, вы продолжаете расти. А это это не про Вену? Вену? Вену. Вену, Геннадий, это про тебя давайте. говорится, расти. Да. Чок, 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 давайте. Давайте. Голод. Давайте, давайте вопросы Послушайте, да. кто называл себя борзой половинкой класса? Ой, Калашникова. Так. нашего класса и ты до восьмого класса, Андрей называла... Андрей Я, я, я Матвиенко, я подсказываю. Спасибо, но...

Тогда Что тогда ты прячешь пойдем. свой дневник? Ты еще, как дракон свои яйца. Ну Наталья мы ее называли. Наталья называли. Чего Наталья называли? Наталья! Наталья Борисовна. А А Почему за Борисовна? А она точно Алена, Точно Наталья. А да, она похожа на Аллу Борисовну. Я не что любите я не Алла Борисовна, но люблю Все Учительский жест. Мы обидели друг друга не Мы развлекли, как Золька. Не помнишь? Софья. Не и а, Софья. А, А, да. Она у нас была Все. Да, сдали, да, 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 да. считается, сдали. Ну. А да. А да. А хочешь, да? Отлично. Нет, Замечательно. Ну что, я думаю, а теперь надо выбрать будет... <соцентренный> у <соцентренный> нас... Просто, Дежурный, а, Нет. Председателя пионерской организации. Кто? Я предлагаю Литвинчева Алексея. А кто за? У председатель пионерской организации Леша Литвинчев, так как он отдадите честь А давайте все выйдем сюда. Ура! Гимн! Ура! Гимн! Ура! Гимн! Ура! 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 Давай завязывай. Да что, да каждый будет вот это платье вот Нет, мы же собираемся. Они говорят, клянемся, клянемся, клянемся. Ночь, клянемся, клянемся. Надо было подготовиться, девочки. Честь отдала. Готова. знали кое-какое? <mel Ghysny> <not> <Manchesterans> ah, Мы просто вспомнили это. Расскажи, Света, расскажи ты. Я же не знаю, вы с тобой видели. Ну, в общем, было так. Я может быть, что-то... Тихо, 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 Валера, тихо, тихо. Света Склярова передала. Рассказывает Алёна. Света, в общем-то и восстановили события. Давай, давай. Ну, в общем, давай. было так. Мы уже хорошо отдохнули в лесу. <смех> <смех> не, не, мы тогда не пили Мы не били. Нет, не да, не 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 <laughs> тогда у нас не было <laughs> такого. <И смех> <не> так, <не смех> <рома> <laughs> это когда я с ними ездила в лес, я отбирала у них. Я тоже не очень. В общем, мы ждем электричку. С ездил Коля Емельянов, все его хорошо знают. Вот Ну и Лешка цепляет, видит, нет

Семенушка в карманах и бежать, как и на, на плечо, ну вот и пошел. Ай, молодец. Мы всегда проводили. Кто по кто еще. Нормально все равно, за вас хорошо. Ну ладно, давайте, а то мы уже давно держим это в давно уже так мечтаем. Давайте, ребята, за то, что мы собрались я очень приятно. Все группы нас определили в свою комнату, значит, вот самое. И схожу я на балкон, и на балконе нацарапано 21-й короли. Микрорайон. А ниже написано цыпа. 21 этот понимаешь, что это я вообще волгина? За наши воспоминания. Молодец, все. Есть будущее, без прошлого. Какие у нас умные люди в классе.

Всю остальную жизнь ты будешь взрослым. Я хочу поднять этот тост за этот прекрасный момент и период в моей жизни. И всех вас. Класс! Спасибо тебе! Орешу, на всю жизнь. Спасибо. Привет. Давайте. Гиб, гиб! Ура! Гиб-гиб! Ура! Гиб-гим! Ура! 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 Ну что а такое? Наоборот, почему наоборот, я одна ору? А можно наоборот, ура, ура, гибим! Гиб. Можно?